Всем привет. Видите, у нас Миша хромает, Мишель. У нее перетяжка на пальчике. Вовремя не заметили. И вот сейчас нашли ветклинику, поедем, повезем ее. Вон, видите, как скачет. Потом расскажу всю историю. Не фокусирует. Сейчас вот Лиза ее в переноску посадит, и мы поедем на автобусе. Вот мы в ветклинике. Вот так Миша спасается от врача у нас. Меховушка наша. Лапку там покажу немножко. Сейчас попробую. Ну вот, видно лапку. Карабкается, карабкается. Все, операция прошла успешно у нас. Миша спокойная. Миша, ты моя девочка. Все хорошо, Миша. Да, сейчас будем. А, из наркоза выведем ее. Ну ты моя солнышко. Ну все, а ты боялась, да. Так, а теперь как вход? Все, девочки, мы в такси. Миша уже спокойно успокоилась, я вам не стала снимать, когда мы сюда ехали. Она очень была неспокойна. Операция прошла успешно. Ну ладно, пусть она смотрит. Пальчик нам спасли, вытащили эту... То, что запуталось, обработали, пальчик спасли. Я больше всего боялась, что пальчик потеряем. Да, Миша. Видите, зато она сейчас спокойная. Оп, спряталась. Наша королева дома от наркоза отошла, дрыгается. В общем, игрушка у нее была мягкая, и там наполнитель. Она ее в итоге раздербанила, когда мы все вытащили. Ну, из клетки помыли. Видно, может, кусочек какой-то уже зацепился за пальчик, за заднюю лапку. Вот, и намотался. И мы уже увидели, когда она начала хромать. Я всю ночь сегодня не спала, искала клиники, ну, вот, чтобы именно с енотами работали. Вот одну клинику мы нашли в этом. Вот я здесь разбираюсь. А, в Медведково. Все вроде сделали, ей отрезали. В общем, я так спать хочу, не могу. Да, палец мы сохранили, но будем обрабатывать. Да. Вот, так что пальчик сохранили. Девочка наша ожила, бегает. Женечка, спасибо тебе большое. Женя, семейка, веселая компания. Помогала, искала. Помогала, искала, да, почти до 4 ночи она со мной не спала. Она искала, она клиники обзванивала. Помощь предложила, хотела нас повезти. Ну, вот нашли мы на своем районе. Так что, Женек, спасибо тебе большущее, дружочек мой. Ну все, девочки, пока-пока. Я спать. Да, ставьте лайки, а я спать. И подписывайтесь.